Всем привет! Good morning, можно сказать. Да, 11:58 в Финляндии, здесь 10:58. Я, ребята, уже вот сейчас на пароме. Доехали мы дошли мы до Швеции. Сейчас съедем, хочу стать на паркинг и проверить, просчитает ли мой отдых вот это или нет. Вот чисто стоунгрейдовский тахограф. Тут сразу есть паркинг, сразу мы тут станем сбоку. И я благо первый. И не люблю, когда там за мной будут ехать все. Я сейчас спокойно проеду, встану. Напомню, сегодня воскресенье. В Швеции, Финляндии можно ехать. Так что с этим все в порядке. Продулся, так говорят, да, там эту трубочку. Вот, оказывается, на пароме ВАЗ здесь, если вовремя приходишь, по талончику кофе можно еще и утром покушать, пообедать. Достаточно так плотно, я скажу вам. Так, вроде ничего не забыл. В душ сходил, все дела сделал. Сейчас вот я хочу очень сильно посмотреть. 4:28 показывает паром у меня. Как мне сказали сделать. Тогда я уже точно буду знать, как работать, чтобы пауза не сорвалась. Это очень важно, ребята. Встретил сейчас Вадима. Вместе, провели время. Это с Хейстеркампа. Поболтали, посмеялись. Новости друг другу рассказали. Вадим, если смотришь меня, привет тебе. Тоже в Ахале работает, но на полуприцепах. Так что полезно провел время, так скажем. Ой, что-то у меня тут в карманах всякие вещи лежат, которые не должны там лежать, они должны лежать в другом месте, чтобы потом их не доставать. Правда, вот колу забыл взять с собой. Ну, ничего. Кофе, чай, потанцевали. Как говорится, сейчас, наверное, это уже поедет. Так что поедем мы с паромчиком. Паша, по-моему, за мной стоит. Ну, пусть стоит. А Вадим где-то тоже где-то, а может быть вот впереди Вадим. Не знаю даже. Ну, сейчас, наверное, легковых сначала выпустят, а потом уже мы поедем. А, не, еще рампу пускают. Не рампу, парель. А, парель. В принципе, все готово. Останется только... Не хочу здесь страну открывать. Хочу вот именно попробовать проехать. Да, пошли легковые машинки. Но вот у них в отличие, да, легковые внизу стоят, не наверху. Так. Еще одна. А вот там ты зря пошел, этот самый, Пошел без разрешения. Ты тоже пошел? Чтоб зеркала не посносил. Конечно, надо было сначала нас выпустить, его, меня. Тот дальний вроде стоит, не идет, ему там зеркала мешают, или тоже едет. Надо, чтобы этот поехал, который передо мной стоит. Ну давай уже, начинай. Ну, что стоим? Что, может его нету, что ли? Не, есть. Давай.
далеко не проедем. Главное не проехать этот паркинг. Он буквально тут сразу. Good morning, Sweden. Паша чистенький идет за мной, блин. Я такой, блин, черненький. 5 недель не стирался. Не мыл машину, так скажем, друзья мои. Так, мы еще на пароме идем. Пока. Сейчас проверим, сбросит он паром или не сбросит. Мне нужно встать и выключить паром. Так правильно. Включить обогрев, что-то как-то прохладно, друзья мои. И нам 370 километров ехать. Ага, один уже пошел на паркинг. И мы пойдем на паркинг тоже. Мы здесь все дела сделаем. Крутые левый. Поверните направо. Сейчас посмотрим, Паша пойдет прямо или нет. По-моему, Паша пришел. Сейчас мы встанем и выключим паром. Что получим? Посмотрим. Точки. Паром, поезд. Да, завершаем паром. И смотрим. Стульчик. Что он нам показывает? Показывает он нам паром. Что вопросительный знак, что мы типа отстой делаем. Нет, мы не делаем отстой. Почему вопросительный знак? Так, открываем страну. Швеция, окей. Паром стоит почему-то. С вопросительным знаком. Ну все нормально, ребята, блин. Так и надо делать. Сейчас пропал паром у меня, вся эта фигня. Все как я и думал. Значит, съезжаешь паром, снимаешь паром, достаиваешь паузу, либо не достаиваешь в зависимости. Когда достоял, открываешь страну. А если не надо достаивать, можешь закрыть паром прямо на пароме и открыть страну и вперед. Разобрался я. Правда, подключение к интернету отсутствует. Можно было постоять, снять паром, постоять и посмотреть, как он идет. Но мне не показалось, что продолжается отстой. Понял, там даже значок парома должен пропасть, когда я закончу отстой. Все правильно. Пока я вот буду стоять, например, там 9 часов или 11 часов, в зависимости, что мне надо. Ну, хотя, если с парома съезжаешь, должен 11 часов отстоять, по-любому. Так, ну что, сороковник здесь. И так уже по Швеции. Сейчас там переползем через мост, включим еще эту, систему показа. Продолжайте ехать по дороге 14 километров. Какая-то фигня, все время информация про Тахо приходит. 6.12, что такое 6.12, непонятно. Все никак не могу собраться мыслями рассказать вам о том, как правильно использовать Тахо при заезде на паром. И вариантах. Начинаю снимать, мысли путаются, знаете, как будто надо сценарий написать. 0 градусов у нас тут. 370 километров проехать надо. Где-то надо будет встать. 5 часов ехать. Я могу, конечно, почти до самого конца ехать. Это будет 4:30, воскресенье. Может быть, найду место где-нибудь там поближе встать.
Приятно заезжать. Я первый раз заезжаю в Швецию, блин, в светлое время суток. Обычно всегда в темноте заезжаю. И еду по темноте. По темке. Да, так что вот так с Вадимкой встретились, поболтали, блин. Нормально, они работают. Вроде фирма не... Ну, я не знаю, сколько там машин, но они работают втроем на 2 машины, на 2 полуприцепа. 4 через 2 не работают. Причем оплата у них после 10 тысяч идут копейки в их счет. Так что все чин-чинарем. Но Норвегия. Конечно, хорошо начинать там на Норвегию летом. Что примерно знать, да, какие там дороги. Не скажу, чтобы звал, но подумать можно. Да, мы с ним еще с Хейстеркампа знакомы. В одно время уходили. Так, ну что там, камера, блин. Вспоминаем, что в Швеции очень много камер. Да и в Финляндии много камер. Я смотрю, блин. Только смотреть за знаками. Хорошо, когда знаки, блин, вот видны. А не когда их не видно. Да, GPS-ник показывает. Но бывают такие моменты, что 3 GPS-ника по-разному показывают навигатора, какая скорость на данном участке. Ну, обычно бывает, один показывает 60, 2 показывают 80. Не знаю, с чем это связано, либо подторможенность работы со спутниками, либо что-то такое. Кстати, заметил, вот моя машина, на которой сейчас я работаю, соответствует спидометр, показания, да, скорости, и GPS, навигатор. Вообще всегда различается. Различается тем, что скорость GPS-ника показывает медленнее, чем скорость спидометра. Ну, различия. Есть какие-то там пару километров. Но один раз, я помню, в Хейстеркампе работал было наоборот. У меня, блин, скорость на спидометре 50, а GPS-ник показывал 53. И чем выше скорость была, тем больше эта разница была. Вот это я офигевал. Боялся, что меня где-то... Даже в одном месте меня, по-моему, сфоткали, но штраф мне не пришел. Но там в Германии, говорят, есть такие радары, которые предупреждающие, что ты, парень, идешь на пределе. Я не буду утверждать, но вроде такой есть. Такая же штука есть в Дании. Ты идешь там, спереди издалека такой блеск, тинш, типа радар. Если по незнанию ты думаешь, что тебя сфотографировал, а он нет, он там просто у него как предупреждение, как не чисто к тебе, а знаете так, раз в полминуты он такой проблесковый, тинш, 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 типа здравствуйте, я радар. Так, сколько у меня? 90. Вот интересно, я заливаю полный бак здесь. Полный до щелчка, еще даже больше наливаю. Он мне показывает 100%. Только пару километров отъехал, хоп, от 95. Постоял там где-то на паркинге, немножко поработал двигателем. Ну как немножко, ну, скажем, в сумме, может быть, пару часиков. Хоп, уже 90 показывает. Я думал заехать на заправку, потом смотрю, там поехала Паша, поехал, потом еще один там планирует. Думаю, не, буду терять время. И самое противное, что оттуда, если опять застряну, чтобы вылезти, то ну его нафиг, буду время терять. Ну а так мы можем работать сегодня по полной. То есть 9 отдыхать. Ну, 9 плюс 3 у меня получится.
по-любому, потому что такой ящик почтовый, или мусор, потому что 4 часа на пароме провел. Вот. Да, и получается, пишет он с 8 до 11, 8 выход по финскому, а приход по шведскому, поэтому 4 часа паром идет. Так, что там я еще хотел сказать? Что-то я еще хотел сказать, но это, наверное, надо будет как-то правильно вставить. И мы едем. Надо стать на паркинг, включить эту самую, как там она называлась, забыл. Функцию, которая показывает на тахографе, сколько ты проехал и что тебе нужно делать. Здесь, по-моему, маленький аэропорт какой-то. Мало-маленький. Это у меня паркинг 20 километров. Какое-то место паркинговое. Блин, забыл Вадиму сказать, куда я еду. Он тоже куда-то едет. Может, он в Норвегию идет. Вот Умеа местечко называется. Ну все, друзья мои, погнали. По Свириги, по Швиден, по Швеции. Вот интересно, язык финский, вокзал финляндский. Как правильно? Ну не скажешь же финляндский, язык финляндский. И насколько я помню, вот финны, ну, может я ошибаюсь. Но мне говорили, что финны не любят, когда их называют Финланд. Им нравится, когда их называют Через 700 Suomi. метров на кольцевой развязке используйте второй выезд. Вот. Ну все, кольцевая развязка, второй выезд, погнали.